Братья, сестры, занимайте места. Я очень кратко хочу поделиться Словом Божьим, которое записано в моем любимом псалме. Я думаю, что этот псалом многие люди любят. Это псалом 90. Знаем такой псалом? Псалом 90. И вот я его хочу прочитать. «Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоиться. Стоит слово покоиться. То есть тот человек, который живет под кровом Всевышнего и под сенью Всемогущего, он находится в покое. Его ничего не волнует. Вот покой, да, слово спокойствие. И он говорит Господу, прибежище мое и защита моя тот человек, который живет под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего, покоится, он сразу же говорит Господу, прибежище мое и защита моя, даже в те моменты, когда штормы наседают, когда в лодку вода наплывает и бьет по этой ладе, и кажется, что уже лодка разобьется, потонет, а этот человек сидит в этой лодке и говорит, ты прибежище мое, и ты защита моя. Бог мой, на которого я уповаю. И сразу хочу сказать, что есть одно место Священного Писания, где написано «проклят всяк человек, который надеется на кого?» На человека проклят тот человек. И вот, братья и сестры, когда мы надежду свою возлагаем на какого-то человека, или это наш босс, или, или это, кто бы это ни был, друг наш, одно мышленник наш, и мы на него нашу надежду возлагаем, но не на Господа. Когда мы возлагаем надежду нашу на оружие, на бомбы какие-то, мы ходим под проклятием сам я этого не осознавая. Потому что наша война, она не есть против тела и крови, не есть против крови. То есть моя война не есть против тебя. Моя война должна быть против духов злобы поднебесной. Ничего другого. Вот это моя война как христианина. Я понимаю, что многие думают по-другому, это ваше право. Но моей мысли, моей тут думки – в Библии не записано, и в вашей тоже. А есть Слово Божие. И тот человек, который надеется и уповает на Господа, Господь, Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. То есть Господь избавляет того человека от сети ловца и от гибельной язвы. Гибельная язва проходит, я вот звонил одному своему другу, ну не другу, но можно сказать близкому, знакомому. И в их стране сейчас идет нашествие какое-то от комаров. И люди умирают даже. Комар укусил одного больного человека, передал другому, и человек может умереть. Вот на кого в этом случае надеяться? И он рассказывает, у него соседи есть, окна закупорили, кондиционеры, все там работает, туда входят богатые люди, эти хозяева этого дома, и туда приходят к их дочери, учителя со школы ходят учить дома. Она не выходит никуда, потому что неважно себя чувствует, плюс эта ситуация. Заходит в масках, проверенные, и их дочь заболела. На кого мы надеемся сегодня? На что мы надеемся сегодня, братья и сестры? В чем наша надежда? Не хочется верить, что мы тут верующие люди, мы не просто люди, принадлежащие какой-то религиозной деноминации, какой-то религиозной общины. Назовите себя как хотите, обзовите себя как хотите. Можете вывеску на этом молитвенном доме сильно большую подцепить, там принадлежность к деноминации. А если веры внутри нет, если ваша надежда только на деноминацию, бедная и несчастная, бедные и несчастные. Потому что Бог избавит от сети ловца, от гибельной язвы, перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен, щит и ограждение истина его. То есть мы будем в безопасности, да, мы будем видеть какие-то трудности, может быть, мы будем проходить через ужасные какие-то штормы, будет летать какие-то металл, знаете, когда шторм, там все летает, когда смерч, когда ураган, там все летит, но оно нас не коснется. Будет появляться страх в сердце, в разуме, глаза будут кричать и вопить, ты не выйдешь, ты не пройдешь, разум будет тоже кричать, все, тебе капут, сдавайся. А Слово Божие учит, я вижу другое тут, что будешь безопасен, щит и ограждение его. Смотрите, истина его. А истина в чем? Познайте истину, и истина сделает вас свободными, если мы познали истину. Истина делает нас свободными. Не принадлежность к религии, не принадлежность к деноминации, а истина Божия. Говорят, что этот проповедник, самый знаменитый, который был, как его? Билли Грейм. Мы были, кстати, вспомнился один случай, мы были в Киеве на тысячелетие крещения Руси. Один пьяный стоит и говорит, слушайте, кто такой Билли? Той, кто такой Грэм? Ничего его били. Он, знаете, за что его били? Мы там молодые, знаете, любили подшутить. Так вот, говорят, Билли Грайм один день пришел и сорвал вывеску на молитвенном доме, в котором он проповедовал, где он был пастором церкви, он ее сорвал. Там сильный нажим делался на религиозную принадлежность. И дальше истина, да? Не убоимся ужасов ночи, стрелы, летящие днем. Не убоимся, братья и сестры, когда мы наш взор будем туда, на небо, когда наш взор будет на эту истину, на Слово Божие. Именно когда мы будем вспоминать Слово Божие, знаете, я разговаривал с одним служителем, и он проходит сейчас одни трудности, через которые дьявол пытается, пытается его оторвать от служения. И оказалось, что я уже эти трудности проходил и прохожу, и почти-почти уже вроде как вышел с этих трудностей. И я говорю, дьявол нападает на тебя, я говорю, в чем твое упование? Он говорит, знаешь, я знаю, говорит, в чем мое упование. Упование мое только на обетованиях Божьих только на обетованиях Божьих, потому что не пойдешь и никому не расскажешь, никому не пофастаешься своими трудностями, потому что люди не любят слушать трудности, а если и услышат об этих трудностях, они тебя усудят, предадут анафеме, скажут, о, нагрешился, молодец, дожился. Знаете, я когда плакал, душа моя плакала, и я с некоторыми духовными людьми разговаривал и признавался, и намекал на что-то, знаете чаще всего, что слышим? Посмотри на свою жизнь. Бог тебя строит. Покайся. Покайся. Я согласен, братья и сестры, я дел, делаю и буду делать много ошибок, и вы тоже, и мы все. Но мы на истине щит, и рождение Истина Божия, только Божия, только Божия. Не моя для вас, не ваша для меня, только Божия истина. И если мы, братья и сестры, зададим себе вопрос, Господи, вот я уже 50 лет верующий, я уже 70 лет, или я 10 лет, 5 лет, почему, Господь, почему, Почему я так понимаю, почему я до конца что-то не понимаю, почему вот у меня много молитв неотвеченных, почему какие-то искушения я прохожу, какие-то я падаю. Почему, Господь, объясни мне. И когда мы будем задавать Богу вопрос, мы будем слышать ответ. И особенно в трудные моменты, обетование Божие. Знаете, что такое обетование Божие? Есть в зале кто-то не знает, что такое обетование Божие? Если есть таковые, которые не знают, это, знаете, есть такое, не покину тебя, не оставлю, не бойся, ибо я с тобою, иди, я иду с тобой, куда ты не пойдешь, я иду с тобою огнем, Вокруг Тебя, Огнем Пожирающим вокруг Тебя. Это Бог говорит. И если, братья и сестры, я буду слушать кого-то из вас, которые будут мне что-то рассказывать, а моя душа, она будет вопить к другому, но я буду концентрировать вопль своей души на ваших советах. Знаете, кем я буду? Лузером. Э -э. Проигравшим. Я проиграю. Потому что проклят всяк надеющийся на человека. Это Слово Божие, это не я. И вот дальше падут подле тебя тысяча, и десять тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Это когда мы идем через трудности, когда мы идем через какие-то переживания. И когда я читал этот псалом, я смотрел, я задавал Господу вопрос, Господи, тут написано так, а мне кажется, что я упал и перед тем, и перед тем. Почему так? И потом, когда я возвращался, предыдущий стих, Четвертый. Где сказано щит и ограждение. Истина Божия. Я понимал, что где-то я пропустил истину Божию, я где-то пропустил оградить себя вот этой вот истиной, которая делает меня свободным. И до сих пор я это понимаю, так, братья и сестры. Пусть Господь нас благословит, чтобы мы, щит наш и ограждение наше было только І тільки істина Божа, і нічого другого. Амінь. Брати і сестри, зараз заспіваємо псалом, о спаси, говори нам. Після Псалма брат Юра Фатков поділиться Словом Божим.